Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Блядь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный. Лен, здрасте, это Женя, беспокоит. Лен, я перезвоню. Под сдачу хули. Жить в такой квартире, я не знаю. Ох ты, блядь! Ты чё, ёбаный в рот? Твою мать нахуй! Ой, какой ужас! Что случилось? Ёбана в рот, блядь. Твою мать, блядь, нахуй. Да, это пиздец. Повезло так повезло. Нихуя об себе. Ну едь, хуй. Блять, ну чё вот ты... Вот, чё ты делаешь-то, ну блять! Фары включить, только на дорогах все носятся. Полусонные там жужжавка. Ой! Ты нахуй. Хуёл. Нехер было лезть. Вот как пространствующийся фанату на футбольный матч. Спасибо огромное. Ирина Фомицова была вместе с нами, замначальника пресс-службы ОАО РЖД. Я пока остаюсь... О, нихуя, автобус, блядь. Ёбаный в рот. Ой, ёпарасы ты смотри, чё? Меня не задел, блин. Не задел? Нет.